Закон о местном самоуправлении дает определенные полномочия местным органам власти и в данном случае областному совету. Да, вопрос федерализации Украины не является компетенцией областного совета. Но вопрос проведения местного референдума, для того, чтобы харьковчане высказались, считают ли они, что Украина должна быть федеративным государством, такой местный референдум они провести и организовать могут. Сегодня нам говорят, что нет закона о местном референдуме. Ну вот как раз и хорошо, что его нет. Потому что должностные лица областного совета, они имеют право, раз закона нет, они имеют право издать свой нормативный акт в виде постановления областного совета, который назначить местный референдум и утвердить положение его проведения. И в этом положении предусмотреть все необходимые процедуры. Вот и все. Первый вопрос это должна ли Украина быть федеративной. Если мы позитивно ответим на этот вопрос, то это урегулирует многие конфликты э, межнациональные, которые существуют в Украине. По крайней мере, мы на Слобожанщине будем чувствовать себя спокойнее. Мы будем защищены от экспансии тех нациофашистов, которые сюда прорываются и, как мы знаем, приезжают и диктуют нам свою волю западных регионов Украины. По крайней мере, мы сможем себя от этого оградить. Второй вопрос – это вопрос русского языка территории Украины, и в частности на территории Харьковщины, проживают люди разной национальности. Если мы пойдем по пути, что только единый язык украинский является государственным, что фактически это лишает многих людей, и греков, и румын, и евреев, и болгар, и украинцев, и русских, русские которые проживают в территории лишает права свободно в полном объеме. Не просто разговаривать на улице, а в полном объеме пользоваться своим национальным языком, то есть пользоваться своей национальной культурой. Русский язык, он является языком, который знают все, понимают все. Ну и третий вопрос, который является очень важным, это вопрос о отношении Украины к НАТО. Мы считаем, что э, Украина не должна быть членом НАТО. Вопрос этот мы предлагаем вынести на местный референдум, для того, чтобы э, жители Харьковской области высказались по этому вопросу. И дальше на основании уже их позиции будем требовать от центральных органов власти, чтобы они занимали позицию такую, как выражает слабожанщина. А у кого есть ручка? Да? Не, не подумали. Есть ручка. Но ну, а вы не хотите, чтобы Украина была единой, дружной семьей? Даже если единая, то федерализация Восточной Украины. Речь идет о праве, а не о законности. Почему? Потому что, когда Киев за... Крым заявил еще в феврале месяце и в, в, в январе, что мы требуем федерализации, в Верховном Совете была возможность принять закон о местном референдуме и решить этот вопрос. Поставить на всю. Не хотели, проигнорировали требования людей. Что вы нужны были люди сделать? Они тогда поняли, что власть не идет им навстречу. И они поэтому взяли то, что в Конституции сказано, прямое народовластие. Народовластие. Тут вот надо понимать, что это имеется в виду под вот этим первым. Это означает, они пишут расшифровку, что это означает, что власть подчиняется воле народа не только во время выборов, а на протяжении всего времени ее деятельности. Пока не написано, каким конкретным механизмами достигается данная народо-власть. Да. Если они имеют в виду теорию Кропоткина или более э, поздние работы других э, э, анархистов, то хотя бы как бы это надо было правильно расписать. Наличие пророссийски настроенных 2700 человек это может быть более всего города Харькова или Харьковской области, конечно же, нет. Вообще это абсурдные вещи. Не говоря, что просто о юридическом аспекте этой ситуации вообще я не хочу даже говорить. Но это совершенно <смешно> это смешнее крымской ситуации.